На водородоочистке автомобиль Audi 2 литра TFSI с небольшим масложором, а также автомобиль Havail, также 2 литра турбо, пробег 100 тысяч, масложора нет, клиент приехал по рекомендации своего друга для очистки двигателя в профилактических целях. Нагар копится в каждом двигателе, а водород легко удаляет нагар с поверхности внутренних деталей без разбора и замены масла. Подробную информацию, а также более 150 отзывов смотрите по ссылочке в комментариях.